Жила-была в одной деревне маленькая девочка. Ко дню рождения подарила ей бабушка шапочку из красного бархата. И с тех пор девочка всюду ходила в этой шапочке, за что соседи прозвали ее Красной Шапочкой. Как-то раз испекла мама пирожков и попросила девочку отнести их бабушке. Собралась Красная Шапочка и пошла к бабушке в другую деревню. Идет девочка по лесу, а навстречу ей серый волк. «Здравствуй, Красная Шапочка! Куда идешь?» «Я иду к своей бабушке и несу ей пирожки». «Где живет твоя бабушка?» – спросил волк. «На лесной опушке», – отвечала Красная Шапочка и пошла дальше. Услышав это, волк, что есть мочи, побежал к бабушкиному дому по самой короткой дороге. По пути девочка собирала цветы и сладкие ягоды. И неудивительно, что не успела она пройти и полдороги, как волк добежал до бабушкиного дома и постучался в дверь. «Кто там?» – спросила бабушка. «Это я, внучка ваша, Красная Шапочка», – отвечает волк тоненьким голоском. Бабушка плохо себя чувствовала и не вставала с постели, поэтому она крикнула: «Дерни за веревочку, и дверь откроется». Открыл волк дверь, ворвался в дом и разом проглотил бедную бабушку. Затем надел ее чепец, очки и улегся на кровать, поджидая Красную Шапочку. Пришла Красная Шапочка, постучалась в дверь. «Кто там?» – спрашивает волк хриплым голосом. Удивилась Красная Шапочка, что у бабушки такой хриплый голос, но потом подумала, что старушка заболела, и поэтому отвечала: «Это я, внучка ваша, Красная Шапочка, принесла вам гостинцев». Волк откашлялся, чтобы голос у него звучал потоньше, и сказал: «Дерни за веревочку, и дверь откроется». Видя, что девочка вошла, волк спрятался под одеялом и сказал: «Положи пирожки и горшочек с маслом на стол и присядь рядом со мной». Красная Шапочка положила свою корзинку с пирожками и маслом на стол, как ей было сказано, и подошла к бабушкиной кровати. Присев рядом с волком, она посмотрела на него и воскликнула: «Ах, бабушка, какие у вас большие руки! Это чтобы крепче обнять тебя, внученька». «Бабушка, какие у вас большие уши!» «Это чтобы лучше слышать, внученька». «Бабушка, какие у вас большие глаза!» «Это чтобы лучше видеть, внученька». «Бабушка, какие у вас большие зубы!» «Это чтобы съесть тебя!» И с этими словами волк бросился на Красную Шапочку и проглотил ее. После этого волк вышел из дома, устроился отдохнуть под деревом, да и задремал. Мимо проходил один охотник и увидел спящего волка с раздувшимся животом. Он спорол волку брюхо, и из него вышли Красная Шапочка и ее бабушка, обе живые и невредимые. Они поблагодарили охотника, а потом бабушка расцеловала девочку, и та пообещала ей, что больше никогда не будет останавливаться в лесу и разговаривать с незнакомыми волками.